Вот еще видео про огонь на этом огне. Вот на этом видео более видно четко разницу, которую я тогда нашел. На многих камины, если, например, включать, если ты хочешь проверить камин, или если ты хотела, или ты хочешь проверить камин, например, огня, то там будет тяга. За счет тяги, конечно, скорость будет еще больше там. Лучше проверять, если ты хочешь действительно удостовериться, проверить, то лучше проверять это на природе, огонь на природе, где нет никакой тяги, и обычный огонь, костер, где обычный воздух взаимодействует с огнем, а не без тяги этой его дополнительной, обычное влияние самого воздуха. И вот сейчас вот скорость огня. Мобильник так не передаст. Не ту картинку дает. Надо, чтобы ты проверил или проверила именно сам или сама лично зашла и вот посмотрела уже вживую. Ну, как вживую? Не через то, как я снимаю, а самому на компьютере проверить или на мобильнике проверить, какая скорость. Здесь так все-таки искажение какое-то идет. Вот когда я так смотрю, я вижу разницу. Когда в мобильнике немножко идет искажение какое-то. Поэтому лучше всего проверить это на уже самому проверить. Вот стоит скорость обычная. Перехожу на 0,75. Ну что, вот, видишь разницу? Смотри. Вот смотри, вот это и есть, вот здесь четко видно разницу, вот на этом видео. Как сейчас горит огонь. И вот так вот горел огонь на самом деле. Вот так вот он и горел. Теперь видно четко разницу. Теперь я переставляю обратно на обычную. И смотри разницу. Что, видишь разницу? Смотри, какая скорость пламени. И насколько быстро передвижение огня. Да даже дым. Дым, смотри, даже как передвигается, как он быстро. Это же обычная скорость. Вот я ничего не добавлял. А посмотри, как дым идет быстро. Дым, ладно, огонь. Огонь как передвигается быстро. Пламя. Перехожу на 0,75. И вот, пожалуйста, вот настоящий огонь. Вот настоящий огонь, а вот тот огонь, который сейчас. Обычный. И вот, пожалуйста. Какая скорость? Да ты даже визуально можешь увидеть, что это, это не та скорость огня. Как он может так быстро гореть? Как может так... Его как будто перематывает. Ты вот смотрю сейчас, вот и такое ощущение, как будто его на перемотку поставили этот огонь, и он так на большую скорость. Но на самом деле это обычная скорость. Стоит только переключить на 0,75. И сразу видишь натуральный огонь. Такой, какой он был раньше. Но не такой, который сейчас. Но теперь я поверю, что это реальный огонь. Вот это вот. Который на скорости 0,75. Ну, это действительно тот огонь. Это даже на мобильнике видно, хотя мобильник не таким образом не передает. Это надо смотреть именно
самому включать и видеть уже самому на компьютере, там, блин, я не знаю, где на телевизоре. Да даже, я так думаю, даже в реальности это происходит. Даже самому, если ты будешь делать костер, огонь какой-то, то ты тоже, там будет тоже разница видно. Это тоже будет новый огонь. Но ты же его на перемотку не поставишь, то есть скорость ты не изменишь, и получается, ты только это увидишь, эту скорость на видео, на ютубе, на видео. Тогда ты увидишь и ту настоящее пламя, настоящий огонь и костер.